Хеллоу! Сегодня мы будем рисовать Мишку Тедди в костюме Деда Мороза. Сначала рисуем ему мордочку. Носик. Здесь мы рисуем шапку. Рисуем ему воротничок с другой стороны. Так, продолжаем шубку ему рисовать новогоднюю с другой стороны. Теперь лапки ему рисуем. Теперь рисуем ему лапки. И другую. Такой у нас Мишка Тедди получился. Да-да, вы не забывайте подписываться. Теперь я закрашиваю медведя вот такими вот черточками. Делаем так со всех сторон. Делаем эти черточки в разные стороны, не в одну только сторону. Так как шерсть у меня все идет в разные стороны. Вот. Так делаю по всему. Так по всей мордочке делаем. Рисуем черные глазки. Я обвиваю его уже серым цветом. Сейчас также лапки делаю. Рисуем шерсть.
в разные стороны. Какие черточки маленькие. Все лапки. Также с другой стороны. Теперь также рисуем снизу лапки. Также. Одну также и другую. Вот я уже закрасила. Теперь носик голубым красим. Колпак украсим красным цветом. И шубу мы тоже красным цветом красим. Теперь красим вот здесь серым цветом. И пояс серым красим. Также вот здесь рукава красим с тем цветом. Я тут все закрашиваю серым цветом.
Теперь добавим чуть-чуть голубого цвета вот здесь вот. И здесь, и сюда. Закрашиваем теперь все голубым цветом.